Друзья, привет! С вами Евгения, журнал Five Places and Stoves и проект Камин Обзор. И сегодня мы приехали в шоурум производственной компании Astov, где представлены в том числе действующие образцы, для того, чтобы познакомиться с будущей новинкой. Это пока что прототип будущей новой топки, точнее целой линейки инсертов от компании Astov. Мы знаем, что у компании Astov много каминов с широким стеклом, это обычно большие модели, и вот скоро у них после Нового года появятся новые инсерты небольшого формата. Сейчас мы один из таких образцов разожжем. Примечательно то, что для розжига этой топки мы будем использовать способ верхнего розжига. Для тех, кто не знает, что это такое, я сейчас покажу. Тут все очень просто, всего по 3. Нам понадобится 3 больших полена, 3 средних полежки, 3 бумажки и сверху 3 щепы. Легко запомнить. После того, как мы осуществили розжиг, мы не закрываем сначала дверцу плотно, держим ее немного приоткрытой, чтобы воздух шел в топку и способствовал горению. Также мы можем использовать специальный регулятор подачи воздуха, который располагается внизу топки, для того, чтобы обеспечить дополнительную подачу воздуха в топку. Таким образом, наш камин быстро разгорится. Ну что, друзья, мы с вами только что растопили инсерт от компании Astov. Вы можете видеть, как классно горит эта топка. Кстати, за все это время ручка практически не нагрелась. С помощью регулятора подачи воздуха мы можем контролировать горение. Например, сейчас мы сделаем его меньше. Посмотрите, пламя будет более плавным. А передвинув ручку обратно и добавив воздуха в камеру горения, мы получим сильное пламя, которое быстро сжигает дрова и выдает нам тепло, которое мы можем отапливать помещение. Оставайтесь с нами, мы будем и дальше рассказывать вам про новинки, которые появляются на рынке. Ждите новую продукцию от компании Astov, она уже скоро появится, но мы рассказали о ней первыми.